Да. Сейчас он туда. Конечно. Блять, нихуя загрузили. Столько не было. Что, рыба в рюкзак? Ты что туда кроссовки свои бросил? За борт на? Убирай, там надо рюкзак поставить сейчас. Сверху пускай ставь. Иди, ставьте. Двигайте еще сюда. Оп. Убери эту кроссовки, потом положишь. Бать, вот сверху на них поставить нельзя, да? Не, они же как-то криво стоят. Они даже не мешают. Двигай. Вот еще сумку осталось куда-то прикрепить, дякать. Вы завяжите, хоть чтобы ничего не выпало нахуй, что ли? Не знаю, что-нибудь. Вкусное, да?